Братья и сестры, наше собрание приходит к концу. Мы сейчас будем молиться. Перед молитвой Господь положил мне на сердце прочитать одно место священного Писания, в которое записано в Иеремия, 15 глава. Это когда... Пророк Иеремия обращается к Богу такими словами. Я буду читать с 18 стиха. «За что так упорно болезнь моя, и рана моя так неисцельна, что отвергает врачевание? Неужели ты будешь для меня как обманчивым источником, неверную водою?» Он обращается к Богу. И вот Бог ему отвечает. «На сие так сказал Господь, если ты обратишься, то я восставлю тебя, и будешь предстоять пред лицом моим. И если извлечешь драгоценное из ничтожного, то будешь, как мои уста. Они сами будут обращаться к тебе, а не ты будешь обращаться к ним. И сделаю тебя для этого народа крепкую медную стеною, они будут ратовать против тебя, но не одолеют тебя, ибо я с тобою, чтобы спасать и избавлять тебя, говорит Господь, и спасу у тебя от руки злых, и избавлю тебя от руки притеснителей». И знаете, братья и сестры, хочу сказать, вот обратить ваше внимание, где Господь говорит так, «Если ты обратишься на вот эти слова, да, если ты обратишься ко мне, И дальше он говорит, то, то я восставлю тебя, и дальше я хочу обратить ваше внимание на слова, где говорит так. «И если извлечешь драгоценное из ничтожного». Знаете, Слово Божие, оно ничтожное для этого мира, который не принимает Бога. Они смеются, они насмехаются, они не верят Слову Божьему, они не принимают Слово Божие. Они готовы верить в высшую, высшую силу, они готовы, знаете, исповедовать что угодно. Они готовы кричать сегодня, все религии ведут к Богу, все ведет к Богу. Они и мусульман туда зачитывают, и буддистов, и все-все подряд это смешивают и говорят, один Бог. Но мы по Слову Божьему, мы знаем, что это неправда, потому что в Слове Божьем сказано, что... Я есть дверь овцам, и входящая этой дверью войдет и будет со мной. Так, братья и сестры, в Слово Слово Божьем так. И вот что это ничтожное, драгоценное из ничтожного. Знаете, я читал одну книгу, братья и сестры, которая называется ⁇ Счастье потерянной жизни ⁇ Кто либо в зале читал, поднимите руку. Счастье. Потер, потерянной жизни. Но само название ⁇ Потерянная жизнь ⁇ слава богу, вы ее прочитали, очень всем рекомендую. Я вот сколько выхожу за эту кафедру, всегда рекомендую эту книгу прочитать. И этот человек, сидя в тюрьме за Слово Божие 28 лет, он нашел драгоценное в этой ничтожной жизни, служа Богу. И вот Слово Божие, братья и сестры, Бог обращается к Иереме и говорит, что они сами будут обращаться к тебе, ты не будешь обращаться к ним. И то, что мы должны делать, мы должны извлекать драгоценное вот с этой книги, с этого Слова Божия. И только с этого. Ничего другого не надо брать, и сестры. Кстати, о Льве Николаевич, да, он Николаевич Толстой, он не признал триединство Бога. И толстовцы не признают триединство Бога. Они не почитают Иисуса Христа вообще как Бога. Они были хорошими людьми. Они сегодня хорошие, которые... Они вот как брат Николай читал, они хотят служить. Они считают, что человек должен быть трудяга, бедный, и все такое, но они не признают Бога. Они не признали это драгоценное изничтоженное, потому что для многих людей книга Библия она просто как книга, настольная книга. И очень часто эта книга Библия она у них лежит припорошена пылью. У меня был один знакомый он сын верующих родителей и когда отец к нему приходил он стал большим начальником знаете и когда отец приходил в него всегда стояло в его библиотеке разные книги но Библия он старался чтобы она выделялась и вот знал что папа отец его придет он открывал Библию ставил и она стояла открытая сына ты читаешь да читаю. И отец довольный, но сын читает. Он потом последствия этого все признавал. И отец как-то вычислил, получалось, что она на том же самом месте открыта, и он забыл уже, он насколько забыл, он насколько вошел в эту игру, насколько он вошел в эту роль, что там начало пылью преподать, брать сестры. И вот поэтому я рекомендую всем найти, драгоценное в Слове Божьем. И что драгоценное в Слове Божьем, когда мы плачем Богу, когда мы обращаемся к Нему, когда мы бежим к Нему в наших болезнях, переживаниях, трудах наших, в чем бы это ни было, и мы открываем, и Господь говорит, сделаю тебе то, то сделаю. Прими верой, прими верой, возьми эту веру, вкуси Слово Божие, и кусите, псалмопевец Давид говорит, кусите Слово Божие, ибо оно сладко. И еще, братья и сестры, я вспоминаю такой момент, давным-давно я был в борениях, переживаниях, я искал от Господа ответ на некоторые свои вопросы, и вот едя недалеко здесь возле церкви, думаю, заеду сюда в Дом Божий, зайду, стану, помолюсь, заходил сюда, молился, любил молиться, тут никого не было, я понимал, что я тут, я и Бог, больше никого нет. Знаете, Бог везде, Бог везде, и дома, и в машине, и на работе, Он везде, повсюду, Он везде сущий. Но я это любил, я приходил, я любил стать тут на колени и молиться. И вот я молился, Господи, открой, я плакал, взывал, Господи, открой мне, открой мне, пожалуйста. И приходит мысль, тут стояла Библия. Думаю, приду, закрою, открою. И что ты мне, Господи, открываешь? И я прихожу, закрыл эту Библию, открываю, читаю. Нет, Господи, не может быть. Этого не может быть, я не могу своим разумом принять, потому что слишком красиво тут написано, чересчур хорошо, чересчур обнадеживающе, я к этому не привык, Господь. Закрываю снова, открываю, снова то же самое. Мой разум боролся с верой, мой разум боролся с Духом Божиим, мой разум боролся с тем откровением. И знаете, много сегодня в мире хороших людей, хороших книг, но их разум продолжает бороться со Словом Божиим. Да благословит нас Господь извлекать драгоценное из ничтожного. Аминь.